давно работаем в воинской части, внутренние войска. И вот момент такой очень хороший, чтобы не рукопашный бой, а хортинг, казацкие два боя проводились в армейских подразделениях. Вот этот аспект – это хороший пласт, потому что сразу пойдут и распоряжения, и наказы, и сразу физическая подготовка поменяется, понимаете? Этот момент уже надо менять давно, потому что да, украинский солдат, он казак, который стремится к патриотизму. И в воинских частях очень много залов, которые пустуют. Почему? Потому что все солдаты, как правило, посещают их, но в определенное время. А дети офицеров не знают, чем заняться. Вот. И на этих базах, потому что, как бы, правило, с жильем проблемы, все живут в общежитиях, причастиях, все, очень много детей, которые хотят заниматься. И вот это бесплатно, конечно, все пойдут заниматься, и зал есть, и помещение. То есть этот процесс как раз и министерство поддерживает, потому что организации спортивные, работают с Национальной гвардией. Забороны, это все закрепляется, и вот еще ячейку надо как-то поддерживать. Ирина Витальевна, пару слов. Проведенный психолог полицейского центра В МСТС. Да? Только с дежурства поэтому. Прошу на фото.